У нас есть сторож, который охраняется. Слава Богу, он не пострадал. Чудом уже рассказывал, что как-то как предчувствовал. Немножко отошел в сторонку ну, в помещении. Вот. Он не пострадал. Есть повреждения такие внешние, такие внутри. Внутри была обвалена часть собора. Крыша осталась, но именно потолок обвалился. Также существенное повреждение убранства собора. вот, проблемы иконы повредили, просчики. Обрели им икону центральную, главную икону нашего собора Андрея Первозванного, апостола. Это очень такая для ценная икона по благословению Владыки. Она была призвана из Греции. Вот, мы ее обрели. Слава Богу, она целая вот, и мощи святого апостола Андрея Первозванного вот, также вот, сохранены. Поэтому, по милости дальше продолжаем работы внутри и снаружи храма. А вот она выпала, одна частичка выпала, но она вот на месте идет. То есть это не проблема будет поставить на месте. Мощи, мощи великомученицы Варвары. А так, вот, пожалуйста, вот сюда. Вы видели, как мы откуда достали, вот даже целое стекло Через бок вот вас не предупредил. Ее таки да? Да, да, потолком, ну вот, вот откуда-то достали. они а да, вот здесь все Да, да, прикладываются и спрашивают этих моих у, -у, -у. Не собора, скажи. Вот у нас собора, засыпанная вот у нас